Итак, я вчера занес крышку в дом, вытащил вот эти два сальника свечного колодца, почистил посадочные места и их тоже обезжиривателем, вот, и посадил на герметик. Озрели по времени. Мы выехали в 2, Леш. Мы выехали в 2 время. Сейчас залью масло. Так, и свечи я тоже поставил, не грязные, не новые, но тем не менее чистые свечи. И на цокотящем клапане третьего цилиндра, как я предполагаю, доехать в гараж на яму. Вот, ну там уже дальнейшее, скорее всего, замеряю компрессию. И ясно будет, если это клапан, то компрессии просто не будет. Сейчас попробую завести. Так, масло залил. Пробуем. Слышно? Хорошо включил. Ну, едем в гараж. С закрытым капотом даже не так громко. Слышно, да? Я думаю, что это клапан рассухарился из-за масляного голодания. И теперь клапан просто в клапанном канале вот так вот вниз падает. Снизу его поршень раз вверх. Толкатель толкнет вниз. Снизу поршень его раз опять вверх. В общем, вскрытие покажет. Ладно, сейчас еду в гараж, будем мерить компрессию. Прогревочные обороты упали. И вроде даже тише стучать стало. Но все равно это не норма. Так быть не должно. На холостом едешь, не слышно. Когда газанешь, слышно, да? Итак, доехал я на 1000 оборотов потихонечку. Покидал чуть-чуть. Так, все, в люле. Сейчас открываем капот и промеряем давление в цилиндрах. Так, чтобы вы понимали, 27 сентября в первом цилиндре было 11 очков, во втором 12,5, в третьем 12, в четвертом 11,25. Да, считаю это мало, потому что в FIE движке номинальные это 13 очков. Вот, скорее всего, там компрессионные кольца тоже уже пора бы заменить. Но у меня устройств для снятия нету двигателя, поэтому пока будем разбираться только с головкой, с клапаном. Так, ну ладно, приступим. Перед тем, как замерять, посмотрим, держат ли сальники. Так, вот здесь масло вижу, здесь внешне сухо. Но это масло не из-под низу, а из вот отверстия специальное для стравливания влаги, конденсата. Вот, конденсат через это отверстие выходит. Ну, сейчас масло выскочило. Сейчас посмотрим. Ну да, не держит. Да, видим, есть наличие масла. Ну, у меня цель была старые сальники посадить на герметики, доехать до гаража, чтобы тут вообще не залило свечу, и она опять троить не начала. Так, ладно, смотрим дальше. Вроде нормально. Да, держит вроде. Здесь тоже свеча не утопла. Ну ладно. Сейчас отсоединяем. Тут что у нас? Надо было сразу снять, а то я не снял. Оп. Здесь сухо. Идеально. Сухо, ничего не блестит. Так, тут ну, тоже сухо. Старый, но на герметике держит. Эти
чуть-чуть подобоссались. А может, это остатки, ну не знаю. Все равно, наверное, обратно при сборке я новые буду ставить. Так, выкручиваю все 4 свечи и по очереди замеряю компрессию, запуская автозапуском. Не знаю, как надо мерить, на холодном, на горячем, даже гуглить не хочу. Вот просто вот сейчас он теплый, горячий. Просто замерю, как есть, и все. Свечи выглядят вот таким образом. Первая в масле, вторая вообще утонула. Так, третья тоже. Ну, все они пропускают масло. Короче, сальники свечных колодцев при сборке новые надо ставить под замену. Погнали, первый цилиндр. Второй было 12,5. Бар. Ну, третий было 12,5. Сейчас проверим. Сейчас, мне кажется, вообще ничего не будет. Интересно. 10 бар. Странно. Если там клапан не закрывается, то откуда давление? Впускной. Ну вот, ладно, смотрим дальше. Четвертый было 11,25. Семь вообще. 7 бар. Так, ну что, погнали. Предварительные мероприятия перед снятием головки блока цилиндров. Отсоединяем аккумулятор, снимаем его, сливаем жидкости тосол и масло. И пока двигатель остывает, подготовил 2 емкости для слива технической жидкости. Это для масла, это для антифриза. Маленькие емкости, хлестать, наверное, будет хорошо. Ну, надеюсь, справлюсь. На поддоне картера откручиваем гайку на 17 и сливаем остатки масла. Смотрите, как тут все смазано. Вообще подвеска в идеале не скрипит. Движок только стучит. Ладно, сливаю дальше.